приглашенные. Романюк Александрович. Вы знаете, мы считаем, обсуждали тоже на фракции вот эту программу, внимательно изучили ее. Считаем, что такая программа остро необходима для нашего города. В той ситуации, которая сложилась сейчас в экологической городе, когда люди задыхаются от тех выбросов, которые производят наши экологические комбинат, когда спрашивают и говорят, почему нам в Озовском рабочем пишут Благоприятные, неблагоприятные дни, когда необходимо во время неблагоприятных дней закрывать окна, одевать аспира... э... защитные салфетки и спрашивают нас, а завтра нам скажут одеть противогазы и надеюсь, потому что мы будем заложниками этой ситуации. Когда молодежь выходит вечером на улицу и оседает смог на деревья, они не понимают, от чего это, это не пыль. Это смог, который покрывает все дома и деревья и убивает прежде всего нас. Это в той ситуации, когда у нас самое большое онкологическое заболевание в городе. Мы каждый месяц мы хороним своих знакомых. И это прямо отражается на, том, на нашем здоровье. Выброс экологическая ситуация в городе. И вчера перед Координационным советом нам поступил небольшой звоночек. Да, мы посмотрели программу, увидели. Я увидел, конечно, те пункты, которые необходимы для нашего города. Я считаю, что их необходимо выполнять. Но есть если определенные пункты, некоторые пункты, которые после вчерашнего звоночка просто ошарашили нас. Вы смотрите, первый пункт закрытия аглофабрики, Азовстальской. Пункт 1.1.8, это закрытие батареи, коксовой батареи, 5, 6, 7. Когда мы начинаем изучать, мы понимаем и вникать глубже, что Мединвест, комбинат Азовсталь, получает разрешение на выбросы вредных веществ которое выдано Государственным управлением охраны окружающей среды Донецкой области. Это разрешение заканчивается буквально в 2013 году. И для того, чтобы получить новое и выбрасывать заново, им необходимо принять программу. И на основании этой программы выйти, подать документы на это государственное управление, получить новые отходы, новые документы и до 2020 года работать в том же самом режиме и обещать нам, что мы до 2020 года построим здесь европейское государство. Ну, это было уже. В 1998 году принимали одну программу. Там, в принципе, заложены те же самые, 1998 году, те же самые требования. Ее не выполнили, перенесли на 2006 год. И потом в связи с тем, что нет финансирования, а финансирования не будет, потому что, как говорят, грядет кризис финансовый, не будет финансирования и этой программы. И опять мы займемся обманом. Опять мы не выполним эти требования и продлим до 30-го года, и так будет продлеваться и продлеваться. И наши коллеги, которые приезжают из-за границы, конечно, я думаю, с, с большим страхом смотрят, в какой ситуации находится город Мариуполь, где мы живем. А мы говорим об этом с людьми. Там приезжают гости наши. Сначала город кажется зеленым, как в лесу живем. Но потом, когда они начинают дышать, не было никогда такого. Не было. Поэтому наши требования, я с коллегой согласен, эту программу необходимо снять на доработку именно по тем пунктам, которые необходимы доработать. И я скажу сейчас, вот у меня в руках, я внимательно следил за докладчиком, в адрес программы поступило 1100 обращений от жителя города Мариуполя. В моих руках тысяча подписей, которые просят, я готов зачитать, просят снять программу на доработку. Здесь есть и эти требования получили каждый руководитель фракции. Это есть у нас. Я просил вчера на коллекционном учесть эти требования. Я готов зачитать. Именно тысячу человек, это большое количество. Я думаю, что подписи еще будут идти. Гласит это так. Мы, ниже подписавшиеся, поддерживаем требования жителей города Мариуполя о запрете неправомерного переноса закрытия аквафабрики, перенос закрытия на, 12, на 2016 год и коксовых батарей номер 6 и 7, перенос закрытия на 2014 год по с помощью новой экологической программы города Мариуполя на 2012-2020 года. принимаемая сессия городского совета. Требуем произвести закрытие этих объектов до конца 2013 года, так как гласила старая программа согласно взятым на себя компаниями Медвест, обязательства указано в действующем разрешении на выбросы и указан номер этого документа. Поэтому мы предлагаем, уважаемые коллеги, если вы изучали эту программу, если вы знаете ситуацию по городу, пожалуйста, поддержите наши требования, давайте снимем программу на доработку, потому что, я думаю, после 28 октября мы уже сядем, примем нормально, без всяких за и против. Эта программа, я считаю, преждевременно принимать. Спасибо большое.